Давайте посмотрим Осату. Газель, вторая часть вышла. Осата, как всегда, тебе саламчик из нашего Подмосковья, вот от моих зрителей. Ну что ж, поехали. Приятного просмотра. Газель Сити, часть 2. Поехали. Кстати, кто не смотрел первую часть, обязательно посмотрите. Ссылка тоже, наверное, оставлю внизу в описании или просто на канале найдете. Салам, всем салам, я кричу своим братанам, Куда светят эти? Мне вот просто интересно, какие они минусы, реальные минусы вот нашли в новой «Газели». Потому что нам на этом все-таки ездить, нашим родителям, там, бабушкам. Просто приколись. Посмотри, куда они светят. Даже лампочка в эту сторону, в смысле, стоит. Она прям направлена в эту сторону стоит. А кому вы хотите отсюда показать, что вы поворачиваете? Ладно, я уже молчу. Даже вот в этом, что вы туда же поставили поворотник, где он и стоял в Next. Подожди, а как Он так? был еще такой советский, с лампочкой. Здесь уже стоит диод. И несмотря на то, что они поставили прям большой внушительный поворотник. Подожди, в смысле? Как это они так? Подожди, как так они умудрились? Как он так сбоку, что ли, с одного только светит? Который какого-то черта смотрит и светит назад. Как это сказать? Сама площадь того, что светится. Нет, его как бы видно, но, ну, подожди, а почему они целиком не Она сделали? настолько маленькая с учетом всей вот такой мощности самого поворотника. Я не хочу верить в то, что вот это намеренно сделали код. За это мы вообще отдельно поговорим. Это в смысле машина хорошего настроения. Посмотри, вот убери камеру и сам туда посмотри. Вся вот эта часть пустая. Пустая, да. Самая лампочка вот только здесь. Я просто, там женщина стоит, да. Я бы сейчас так, ну, я в ваш покой. Чтоб ты одно утро проснулся, и у тебя глаза на затылке были. Просто. Вот ты проснулся, и вот чтоб ты открыл. Громче я глаза, сделал, подушку ребят. открыл. Ты спишь на затылке. Это тихо у Осаты. Что-то это, у него тихое видео. Я уже Глаза вроде прибавил. открываешь, они у тебя в подушку. Вот здесь придумано даже, вот, ну, сюда можно поставить поворотник, и он будет светить туда, куда надо. Он будет давать понять. Слушай, ну, кстати, да, но здесь я полностью с ним соглашусь. Здесь логично вот прям взять хотя бы вот сюда вот такой вот просто прямоугольник воткнуть, его будет видно, я не знаю, за километр. Он поворотит тому, кому надо, а не там, кто сзади за тобой, и так видит на этих стопах. Я бы его вот так бы клинзу, так бы сзади цепанул бы, и по площади бы за собой вот так бы. У нас же в стране не получается как лучше. У нас даже поговорка такая. Хотели как лучше, а получилось как всегда. Как всегда, Вот да. вроде бы сделали площадку, да, чтобы человек с ограниченными физическими возможностями сюда мог или сам как-то заехать, или бы ему помогли. Это же кто-то должен сделать. То есть имеется в виду, чтобы он начал свое движение, это кто-то должен сделать. А кто это должен сделать, если водила и так заточены здесь каждый день? Вот представьте, вот каждый день. Это, кстати, вот это для блогеров тема, которые обсуждают вот этот момент. Это вот, ну, это первый клиент психотерапевта. Самый первый клиент психотерапевта. Я просто ездил, у меня очень друзей много работало очень много друзей работало. Вот, кстати, сейчас сравним старые сиденья и новые сиденья. Вот сейчас она просто проехала. Я заметил, что у нее сиденья толще. Задние сиденья, они толще. А, у нас же здесь есть, да, зайдем посмотрим. Так вот, к чему я веду? У меня много друзей работали не, ну на не маршрутках, может на быть старых такого. обычных вот этих газельках. И я просто видел, до чего их это доводит, потому что это очень нервная работа. Ну, некоторые из них сейчас какие-то там сопутствующие болезни получили. Но вот этот человек должен выйти, да, даже если он хороший человек, там, добрый человек, все. И он должен это все делать. Он должен выходить, открывать. И что дальше мне сделать? Кинуть его зимой, слякоть где-то там. Я просто его беру, кидаю, и слякоть это на тех, кто стоит, будет лететь. Или, ну, не дай бог, человеку, которому нужна помощь, а наоборот ему осложню этим. Нету здесь никакой ручки. Вот это, если только ручка. И что я дальше с ней сделаю? Здесь нету ручки. Ну, неужели это было нельзя сделать автоматической? Ты открыл двери, нажал, это все открылось, человек заехал. Не, ну, здесь как бы я немножко не соглашусь, потому что, ну, не то, что автоматическое, но хотя бы хоть, да, хоть какую-то придумать веревку, ручку, ну, что-то хотя бы могли бы, да, соглашусь, потому что по факту будут вот так просто делать, откидывать и все. Ты закрыл двери и уехал.
Нет, тебе здесь опять что-то надо выдумывать. Это происходит вот. Но здесь вот все-таки, наверное, я соглашусь, это переобувочная пошла. Он прав, потому что это убивает время. Пока его также назад выйдут, пока водитель его назад подтянет, пока оттянет, пока Ой, это, короче, это карусель Так, тебе надо выйти бесконечная будет. и сделать вот так. Вот, вот так. Только так. И все, только так, других вариантов нет. А я просто посмотрел обзоры на эти машины. Я посмотрел их. И вы даже не представляете, насколько... По-моему, никто даже за это не сказал. Все просто обсосали эту тачку. Это тачка, это унитаз, это дуршлаг. Я по-другому это не назову. Это ничего нового. Я уверен, что если я больше времени побуду здесь, больше времени, может быть, даже поезжу, да, там один раз просто запрыгну, поезжу, я здесь очень много минусов найду. Было бы вообще интересно, если бы мы, знаешь, как один раз сели в такую газель, да, просто с камерой, с шифрованной такой, и посмотрели, как в этом ездят люди, как они себя чувствуют, чтобы те люди, которые это все придумывают для людей, чтобы... Но на самом деле здесь нужно в первую очередь спрашивать пассажиров, но поймут ли это? Наверное, пассажиры и водители. Вот я бы в первую очередь спросил тех людей, которые непосредственно будут на этом транспорте передвигаться. Чтобы они видели это, чтобы они видели. Я бы вообще каждому из вас пожелал бы на таком передвигаться. Не на Лексусах 300 с важным ***лом, который сотрешь. На этом. На том, что вы делаете для народа, якобы во благо народа. Здесь даже сигналки нет. Здесь есть одна кнопка, которая просто открывает двери и все. Просто. Посмотри, я на нее один раз нажал, и она туда впала. Я один раз на нее только нажал. Что, я сломал что-то, да? Все, прозвал можно было делать. Подкрутить, да. Нормально, да, рулик у тебя? Шарнир, бля, шаровой. Вот, Да, да. вот две штуки. Вот они. Ну да, это для регулировки, не скорее всего 100% это для регулировки. Развал. В любом случае. Да, развала. Да. Это стойки стабилизатора получаются, да? Да, скорее, вот эти восьмерки. Да, да, но они же не Да, да, они же просто на восьмерками резьбе. идут. Они восьмерками идут. Да, видишь? да, это стойка стабилизатора, но просто резьбу ей сделали у стойки Да. стабилизатора, хотя не, у какой-то даже, по-моему, есть. есть. Какие-то есть, да. Стойки стабилизатора у них регулируются. Но это стойка стабилизатора, по сути, да. Стойка стабилизатора. То есть решение очень простое, да. Буквально даже просто сами подумайте, никакой безопасности в салоне этого автомобиля нету. А этот автомобиль возит людей. Он возит самое драгоценное, что возможно, да, возить. Это души, это люди, это дети, это старики. Здесь нету элементарных ремней безопасности. 3 миллиона 200 тысяч рублей. 3 миллиона. В ней нету подогрева зеркал. Здесь нету подогрева лобового стекла. Все дальше осталось то же самое. Это та же самая газель, просто которая увеличена в размерах, что в ширь, что в длину, что в высоту. Она осталась по сути той же самой газелью с такими нехарактерными прямо изменениями. Не прям такими, чтобы вау, да. У нее появилась сзади пневма, осталась та же рама. Все, по сути, ни хрена не поменялось. Тачка обита пластиком. Вот просто везде, пластик везде, куда бы вы ни постучали, пластик везде. Она круче смотрится в потоке, она стала похожа быть на автобус, она стала симпатичной. Если посмотреть даже на ее задницу, то она здесь тоже стала симпатичной. Вот опять же есть прекрасное сравнение. Вот, пожалуйста, вам жопа предыдущего автомобиля. Вот, ну, такая, как есть, уж извините, да. Вот здесь вообще сегодня не замечаешь, все очень интересно. Здесь цирк, там динозавры, черепахи, вот, ну, террариум чистый. И эти автомобили, сука, так и животные делают. Я не удивлюсь, если там ты заходишь в совет директоров, и там сидят слоны, зебры. Я прошу прощения, мне показалось, или она на ручке еще, да? Базара ноль. Делают. Я не удивлюсь, если там ты заходишь в совет директоров, и там сидят слоны, зебры, олени, тюлени, белки,
Вот, и вот перед ними стаканы, бутылки воды, вот они сидят и слушают одного выхухоля в натуре, вот посередине сидит выхухоль и звери вокруг него, понимаешь? Поэтому они вот и придумывают все это такое. Я почему говорю максимально странный автомобиль? То есть это была прям ихняя гордость, да, то, что они наверх закинули, как оно называется, информационное табло. То есть вот я сейчас стоял с людьми, приехал сюда, начал разговаривать об этом автомобиле, понять его плюсы-минусы, расспросить мнение, потому что 12 тысяч уже машина проехала, она по сути новая. И я просто ошалел от той информации, которую они мне сейчас рассказали. Буквально секунду вашего времени. Видите, очень яркое такое информационное табло, где написано 30, то есть 30-й маршрут Татьяны Снежиной, ботанический жилой комплекс, наверное, я не знаю. Прикол знаете в чем? Ебтей, которые вы там работаете. Я просто не знаю, как больше вас назвать. Ты в натуре анонист-энтузиаст. Вот эти машины, они не только в одном городе ездят. И не только 30-й маршрут. Просто приколитесь. Вот этот информационный блок прошить невозможно. То есть от слова совсем. Просто приколитесь. Вот с этим надо ездить постоянно. Вот с этим. Вот то, что здесь написано, будет светиться постоянно, когда вы будете его включать. Люди, которые купили вот этот автомобиль, естественно, запустили его по маршруту. Естественно, людям надо видеть, куда этот маршрут едет. Не все знают, даже в нашем маленьком городе очень много маршрутных такси. Людям надо видеть, куда он едет. Они попытались этот косяк исправить. И что вы думаете? Невозможно перепрошить. Невозможно. А если вы перепрошете, вы слетаете с гарантией. Ребят, обзоры. Чего? Ты чё, это же вообще жесть. Это меня в городе бы охренели люди. Гиговые координаты дали. У нас в Осетии этого нет. Я тебе больше скажу. Кроме 2 городов, этого нет нигде, сука, блядь. В России. Москва и Питер, да, Да. Мы привлекли наших специалистов с трамваев, с рекламных агентств. На трамваях же были. Да. Мы сделали, мы их просили простую штуку. Нахуй. И улицы, нахуй. И остановки, нахуй. Ты можешь вот здесь цифру, блядь, вот он идет по 8 маршруту, цифра 8 здесь, цифра 8 там и цифра 8 на жопе. Ничего не надо, да, идет по 13, цифра 13. Все, не надо ничего. Короче, здесь столько горе-компьютерщиков сломали об этот блок управления. Они говорят, это херня. Я говорю, ладно, но не можете. Ну, было. Нельзя, сказали вам, плату менять. Вы внесете изменения, вас накрячут сразу на гарантию. А они же все на гарантии эти. Бывает, ну, не дано. Звонок, горячая линия, вышел на производителя. Начинаю с ними разговаривать. Я говорю, ребят, вот нам по-простому. Мы парни из деревни. У нас, сука, нет никаких геолокаций. Вот если я говорю, хочу там матюки написать, я могу сделать, вот из любое рекламное место самую дешевую панель возьмет, и там все, что хочет, на ведущей строке напишет. Мы можем это сделать. Они говорят, нет, с нашим оборудованием нет. А нахуй оно мне тогда здесь на машине нужно, ты мне можешь, я за него денег отдал, блядь. Дилера спрашивают, без этих... Нет, подожди, а как написать маршрут, куда идет, где начало, где конец? Зачем вообще тогда это табло? Вообще где смысл, где логика его? Панели автобус будет дешевле? Ну, конечно, ты что? Только вся эта система денег стоит. В цене автобуса. А если она не работает? Я тебе сейчас скажу. В Казани, в Хабаровске, во Владикавказе. Вот все одни и те же. YouTube открой. Как настроить панель на сети? Любую точку Российской Федерации тебе показывает. 30-й маршрут, короче. Вся херня одна и та же. Не настроить никто, даже производитель. Я говорю, мы вам скинем то, что нам надо сделать. Нам нужны простые цифры. Мы вам дадим, не знаю, заплатим денег. Дайте своему специалисту. Пусть он сделает нам там, указано 4, 11, на какой маршрут поставим. В конце концов, напишите нам 2 слова: аэропорт и Владикавказ. Блин, больше ничего не надо. Хотя, подождите, да, логика, автопром, России, не. Не, логика здесь лишнее слово. Мы вам денег скинем, вы нам скинете, мы на флешку закачаем, воткнем ваши приборы. Говорит, Нет, ты прикинь, ты не ездишь, допустим, там на автобусах, вот я по себе, хрен с ним скажу. Я выхожу, вот просто на остановку, не хочу на такси ехать, допустим, на автобус. Купил билет, все, стою. Ты представляешь, ко мне приедет 30-й маршрут до какой-то станции, куда вообще я первый раз даже слышу, куда это вообще. Ну, по идее, это тот автобус по расписанию. Кого? так не сможет. В смысле? Что значит он так не сможет, блядь? Это же ваша программа, да. Вы же ее писали, софт вы писали, да. Что значит он не сможет? Смотри, ситуация такая, мы твое лицо не показываем. Ты покупаешь автомобиль,
«Газель» за 3 миллиона 200 тысяч с информационным таблом, которое, по сути, должно служить в помощь человеку. Правильно? абсолютно. Ну, то есть пассажиру, он видит номер, куда там, маршрут движения, да? Точно. И ты не можешь прописать маршрут движения, по которому следует Данный твой автобус. автомобиль, да, данный автобус. Почему? Потому что софт, который установлен здесь, Заводом. с заводом-изготовителем, он не расположен для того, чтобы... Первое, он не расположен для того, чтобы его перепрограммировать. Подождите, а подскажите, раньше вот сбоку, я помню, вставляли такие таблички, писали маршрут, потому что это удобно. Он подъехал, автобус-то спереди не успел прочитать, он останавливается, сбоку написано, куда он едет, зачем он едет, по какому маршруту. Сейчас где это вообще все? Оно есть? Что-то я не вижу. Может, я в глаза долблюсь? Программировать, потому что он не может этого сделать. Ни сам завод-изготовитель это не может сделать, никак может. это прописать Ни не дилер. может, ни дилер это не может. Если вы сами залазите в С гарантией слетает. ситуацию с этим софтом, то есть можно, по сути, заказать, сказать, поменяйте. Заломать, Да, заломать, короче, там что-то можно сделать, но тут Машина слетает с гарантией. машина полностью слетает. Ну, не мы лезем только в- софт. Мы лезем в электрооборудование, он же привязан к... Он еще и гарантийно. Ага. Он еще привязан к электрооборудованию Он еще автомобиля. слетает, сам автомобиль слетает абсолютно полностью, блядь, с гарантией. То есть вы ни хрена не можете с этим поделать. Если вопрос твой конкретно в дилере при покупке этого автомобиля напрямую повлияло бы отсутствие этого софта, Слушайте, это что-то вообще новое, это что-то прям Пятикратно переваренный кал. да. какой-то, не знаю, это Next Gen, что ли, какой-то. Наконец-то! Достойный соперник! Нет, ну если накосячили, да, допустим, с этим табло его нельзя изменить, ну пусть хотя бы людям бы дали добро на... А почему нельзя какой-то софт самим сделать и раздать его тем, кто покупал эти машины? Это какое-то реальное мракобесие, это ненормально же. На стоимость автомобиля Однозначно. он тебе сказал, прям крупно бы повлияло. Ну, ощутимо, да. Ну, Это ощутимо. 3 панели, плюс GPS-модуль, плюс вживление всего этого дела в проводку, плюс софт. Ну вот смотрите, я скажу так. Вот у меня была машина, не буду говорить марка, еще что-то. В ней нашли, типа, завод-изготовитель признал неисправность определенную, то есть брак. На одном из ТО я приехал в центр, в котором мне сказали, что в связи с тем, что завод-изготовитель признал вот этот вот косяк, мы вам сейчас, допустим, поменяем определенное оборудование бесплатно за наш счет, включая и саму деталь, да, давайте так называть, и включая работу. То есть вам не будет это ничего стоить. А где тогда, ну, где логика-то вообще? Ну где-то 1300, да? Я Ну, затрудняюсь сказать. плюс-минус, навскидку. Ничего не дешево. Это все завязано на GPS, правильно? Как Да. ты сказал, это называется? Документ планирования. Да. Там, в принципе, должны быть прописаны остановки с GPS-точками и прочее. Это очень... Это все вшивается в софт, Да. вшивается в софт, и у тебя, ну, то есть все Ну, это, это короче, как-то взаимодействует с тем, что должны... Этот софт должен взаимодействовать с той программой, которая у нас в Осетии еще не рождена. Ага. То есть, Да, она не рождена не только в то есть Осетии. программы, по сути, которая будет помогать, ее тупо нету. Она есть в этой большой стране только в 2 городах. И это, ну, такие нешифрованные города, как Москва и Санкт-Петербург. Где бы вы ни были, во Владикавказе, там, в Казани, в Саратове, в Уфе, в Башкортостане, блядь, нигде не работает это все, понимаете? Нигде, абсолютно. То есть, Не, ну может кто-то сломал наконец-таки ее и переделал по-своему. но это, скорее За них- всего, за после них того, как говорить не машина прошла какой-то гарантийный когда, срок. когда люди отказались от гарантии. Или отказались тупо от гарантии, да? Ну, то есть только так можно это сделать, Сломав, либо да. правильный вопрос сейчас возникнет у каждого из вас в голове, а нахуй это делать? И вопрос абсолютно такой же правильный, просто заработать бабки. И все. Я просто в шоке. Вы слетаете с гарантии просто от того, что вы купили за 3,2 миллиона рублей автомобиль, который чистый калека. И вы не можете себе просто позволить написать маршрут, по которому ездит эта газель. Вы не можете это сделать. То же самое и снутри. Вот, Татьяны Снежиной, ботанический жилмассив. Человек, бля, в Сургуте, если увидит ботанический жилмассив, он скажет: ёб твою мать, я где проснулся? Я ж, сука, в Сургуте проснулся. Какой ботанический массив? На ровном месте хипиш с водилой получится. Открываем капот. Не, ну оно реально так и есть. Это вообще будет забавно. И таких же случаев уже наверняка было
миллиард. И ведь все вопросы к водителю будет, к работяге, который вообще отношения не имеет к этой проблеме. Вообще ничего не буду рассказывать. Здесь всеми известный Каменс, двигатель Каменс. Машина прошла 2000 километров в секунду. Я уже заебался отходить и приходить. В начале обзора я показывал вам вот эту деталь. Машина проехала 2000 километров, как она н***нулась. И слов водителя, который ездит на этом автомобиле, через 2000 километров, ну, условно, ну, пусть 3000, 12 тысяч на ней сейчас пробег, еще раз повторюсь. Пусть это было вчера, на 12 тысячах километров. Это абсолютно новый автомобиль. Он услышал звон в моторном отсеке. Открыл капот, и вот эта шняга валялась где-то. Где она стояла, кот? Ну да, получается, вот так она и стояла. Да, так она и стояла. Просто реально разваливается по частям. А потом вы спрашиваете меня, что я хуй наш отечественный автопром? Да потому что, блядь, им просто похуй на вас. И на меня им похуй трижды. Вот доказательства их похуй. И эти машины ездят по всей стране и возят вас. И нам с вами это все терпеть. Я просто уже не знаю, что говорить за этот автомобиль. Новый, ну, внешне, да, новый. И все. Ну, вообще все. Безопасный? Нет. Комфортный? Нет. Придуманный для человека? Нет. Для чего этот автомобиль? Я не знаю. Я просто не знаю. Не знаю, клянусь. Скорее всего, просто для того, чтобы отмыть деньги, или заработать, или покалечить, или изувечить, или я не знаю для чего. Это не машина. Это не про людей. Это не про народ. Это не про качество. Это не про будущее. Не дай бог про будущее. Я не знаю, для чего эта машина. Я не знаю. Ну а с вами был Марат Барадакулиев и канал Asata Channel. Как всегда, самым честным и самым правдивым обзором на наши... Мне почему-то очень грустно стало. Я даже, знаете, вот сижу, смотрю, и я даже сказать-то ничего, я не знаю, что здесь добавить, что здесь прибавить. Мне интересен только один вопрос. Куда это все прикатится? Ведь дальше будет еще интереснее. То есть где вот та вот грань, они будут ломаться машины сразу, на каком этапе, где вот эта вот точка невозврата? Они просто будут сразу на выезде ломаться. Как это же, это просто, это забейте. Отечественное говно. Точнее, на нашего отечественного производителя вот этого вот. Подписывайтесь, ставьте лайки, дизлайки, комментируйте, оставляйте комментарии, как вам понравилась такая тачка и понравилась ли она вообще вам. И оставляйте свои комментарии. Представляешь, это пожизненный 30-й маршрут. Пожизненный 30-й маршрут. То есть он бессменный. Это 24/7 30-й маршрут, у которого вот сбоку я увидел, будет один и тот же маршрут вбит. И в салоне, и спереди. То есть пока не упадет гарантия. А гарантия сколько, интересно, висит? Нет, подождите, стоп. Почему вообще я подумал на тему того, сколько висит гарантия? Это же новый автомобиль. Это же люди каждый день. Это, сотни, да, людей. Сколько в среднем ездит на автобусе за день? Они же будут вот эту херню видеть всегда вообще. Ты представляешь, бабульки, дедульки, кто вот на автобусах ездит. Молодняк-то ладно, разберется, привыкнет. Представляешь, они просто подойдут, скажут, а куда, а где, а кто? Если кто-то из вас на ней проехал пассажиром, или там, я не знаю, у кого-то у друзей есть такое, может, вы знаете какие-то минусы, о которых я там не сказал, потому что был ограничен во времени. Ну а мы с вами увидимся обязательно в другой серии. Давайте, пацаны. Всем спасибо, всем удачи, всем пока. Без комментариев. Я не знаю, что здесь сказать. Я правда не знаю, что сказать, и хз. Пишите ваши комментарии, куда это все прикатится. Единственное, что хочу, наверное, сказать. Удачи всем. Надеемся, когда-нибудь это что-то исправится и придет к чему-то хоть более-менее адекватному.